Вот оно вошло в мое сердце, и оно уже не смогло быть прежним. Оно не смогло уже удержаться, вот эти твердыни мои, которые говорили. Нет, там не то, там это, выдумки всякие. Не могли, они просто разрушились. Потому что этот камень, это основание, это Иисус Христос, это то нашей веры и жизни. И потому, смотрите написано и так, видите, да? Это значит уже конец проповеди, все. И так, и так. Итак, читаю с первого стиха. Если вы воскресли со Христом, спасибо, сестричка, что вы напомнили это. Спасибо. Но... правильно. Правильно. Если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит, одесную Бога. Если вы воскресли со Христом, если вот это слово утвердилось в вас, если вы его приняли со всем тем, о чем мы говорили, рождением, крещением, да, если вы это приняли и утвердилось в вас, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего. Что значит эта фраза? Горнего – это значит небесного. Горнего – это значит того возвышенного. Горнего – это то, что с властей. Мы можем подробно это все рассматривать. Мы знаем, что ему подчинились все власти. Те, которые противились, он подверг их что позору. Но он вознесен над всем творением. И он глава. Он царь, он Господь господствующих, царь своей. И он говорит, ищите Божьего, ищите вот того, что со Христом, ищите, что на небесах, ищите Царство Небесного во всей своей жизни, во всех своих поступках, руководствуйтесь одной конституцией, конституцией Царства Иисуса Христа. Водительство Духа Святого. Когда мы ищем, мы найдем. Бог говорит, я дам им найти себя. И потому говорит, ищите Горнева о горнем помышляйте, а не земном. Ну вот вторая строчка, ну, ну, просто в точку. Говорит, о горнем, не о земном, потому что земное, оно так быстро проходит. Я не знаю, как кто, но я еще молодой, конечно, очень даже, но все равно взгляну, сзади уже столько вообще, а в зеркало так вообще лучше не смотреть. Говорят, я был раньше кучерявый. Так быстро проходит, пролетает. И он говорит, смотрите на небеса, ибо вы умерли, ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта со Христом. Все, потому что мы с ним умерли, а с ним и совоскресли, а с ним и живем для вечной жизни. И дальше прямые, простые вещи, которые лучше не придумаешь. Когда же явится Христос жизнь ваша, тогда и вы явитесь с ним во славе. «Итак, умертвите земные члены ваши, блуд, нечистоту, страсть, злую похоть, любостяжание, которое есть служения. Ну, в смысле, деньги, кто любит стягать, да. Ну, и не только, да, да, да. «За которые, за которые, за вот эти действия, гнев Божий грядет на сыновопротивление, в которое вы некогда обращались, когда жили между ними. А теперь вы отложите все, гнев, ярость, Злобу, злоречие, сквернословие уст ваших, не говорил лжи друг другу, совлекшись ветхого человека с делами его. Ну, совлекшись – это вместе с ним, обнялись, оделись, пошли вместе, ветхий человек. То есть мы одели этого ветхого человека, он делает эти дела, а я говорю, о, я хорошо, это я совлекся, это я пошел с ним. И облегшись в нового, который обновляется в познании, по образу создавшего его, то есть по образу, Иисуса Христа. А где седьмая страничка? Где нет Елена, ни Иудея, ни обрезания, ни обрезания, варвара, скифа, раба, свободного, но все во всем Христос. Итак, облекитесь, как избранные Божии, святые и возлюбленные. Как Христос простил, так и вы. Вы же понимаете, это когда мы не а когда здесь твердое основание я по нему хожу уверенно, я даже не думаю, куда мне вставать ногой. Твердое основание есть то, что Христос умер за грехи наши и воскрес для нашего права. Так и если вместе с ним. Еще. О, подойдете Давид, она расскажет еще такой дополнительный момент. Я ж, да, говорю основные вещи, а подробности у нее. Поэтому основанием нашей веры является жертвой Иисуса Христа на кресте. И все, что произошло по Слову Божьему, то, что мы читаем. И поэтому все это сделать мы можем только силою возлюбившего нас Бога. Более же всего облекитесь в любовь, которая есть совокупность совершенства, и владычествует в сердцах ваших мир Божий, которому вы призваны в одном теле, и будьте дружелюбны. Слово Христово, да вселяется в вас обильно со всякой премудростью, научайте, вормляйте друг друга псалмами, словословием и духовными песнями, во благодати воспевая в сердцах ваших Господу. И все, что вы делаете, словом или делом, делайте во имя Господа Иисуса Христа, благодаря через Него Бога и Отца. Вот это слово, ну, я попытался начать, вложился, полминуты осталось, сейчас помолимся. Остальное продолжим еще как-нибудь, даст Бог. Потому что воскресение мертвых – это то, что ожидает нас впереди. Восхищение церкви и воскресение. И этому сверхъестественному, прекрасному, великолепному явлению мы будем свидетелями. Это будет захватывающе. Поэтому пусть Слово Божье вселяется в наши сердца, и никто и никогда не поколебит нас, потому что Христос воскрес для нашего оправдания. Слава Ему. Давайте мы поблагодарим Отец Небесный. Мы благодарим Тебя, Господи, за Твою великую любовь, Господи, с которой Ты все совершил, Боже. И все то, о чем мы узнали из Писания, и уверовали, и ожили, и воскресли с Тобой, Господи, заслуга Твоя. Мы Тебе благодарим, Боже, Отец Небесный, потому что через Иисуса Христа, Боже, Ты открыл нам новую жизнь. Ты открыл нам, Господи, просто вперед благословение и надежду, и жизнь, и упование, и веру, Господи, благодарим. Все исходит от Тебя. Мы Тебе воздаем славу и благодарение, Господи. Дух Святой, мы благодарим за то, что Ты утверждаешь наш Боже в настоящем Слове, Господи. Благослови и далее, чтобы Церковь Твоя, Господи, она твердо стояла на твердом основании, на том камне краеугольном, который есть Христос. Мы, Боже, благодарны Тебе, Отец Небесный. И славу тебе воздаем и хвалу и благодарение во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Богу. Для мамы с детьми в районе 2 Синельникова, потому что, наверное, детки ходят в пятую школу, или квартира на микрорайоне. В районе 2 Синельникова, ну тоже же ж квартира, или квартира на микрорайоне, и телефон прилагается. Я положу этот э, записочку и телефон отсюда, и вдруг вы знаете... Можете посоветовать. Напишите телефон, позвоните и скажите, я по вашей просьбе есть на второй Синельниково домик или есть квартира на микрорайоне с детьми. Добро, да? Хай Бог поможет, оно нужно. Теперь, если были приветы, передали привет церкви или личные приветы, мы можем их принять. Принимаем. У вас никто не передавал привет нам. От вас привет, понял. Ваша рука Давова. Зайцева. Принимаем от Зины. Надя. Принимаем. Далее ваша рука. Коля, да? Принимаем, Эр, одна Принимаем балкон с Михайловкой. Были в сестер передавали там причастие. Принимаем этот ряд, пожалуйста. Далее. Принимаем. От Наташи Саша, Германия. Принимаем. Лида, давай. Василий Петрович, прямой привет. <связь> ну, вы знаете. Добрый, хорошо. От детей принимаем. Дальше. На одежды принимаем. Приймаємо, зачитаю, значить, Славгородці, ви знаєте, Сережа, сестри передавали привет. То, що я говорив, виходив по важному ділу, із церков'ю Васильковці, балакав з ними по зв'язі з церков'ю. І вони передавали привіт. І также Павлоград. Юрий Николаевич, пастор, и церковь, в которой он служит, передавали вам, нам привет. За приветы мы сердечно благодарим. Взаимно писать, передавать, звонить, просим. Аминь. Дни рождения у нас есть сегодня? А? Так если есть, выходьте. Ну, Поздравляем тебя, поздравляем тебя, поздравляем тебя, а, а с днем рождения, поздравляем тебя, поздравляем тебя, поздравляем тебя, а -а. а за днем рождения. Шоколадку. Внук Женю. Нема питань. Ми призвані що? благословлять. Внук Женя. Помолимся за Женю. Що то положилося мені на серце, я не знаю, як вам, по числам. Благословить наших друзей. Поднимите руки к ним, к Жене. Да, благословить тебя, Господь! Да, призыв на тебя, Господь, светлым лицем своим и помилует тебя. Да, обратит Господь лице свое на тебя и даст тебе мир. Аминь. Аминь. Поздравляем. Добре. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и обращение Святого Духа со всеми нами. Аминь. С Богом, братья и сестры.